У учеников 110-й школы сегодня необычный урок труда. Старшеклассники расчищают участок для малышей. Конечно, будет суета большая в школе, но я думаю, все у нас получится. Будем помогать детскому саду. Все будет хорошо. Ясельные группы скоро откроются в бывших школьных кабинетах. Там, где раньше изучали химию и историю, в понедельник будут играть малыши. Помещение уже переоборудовали. Подумали в прошлом году, решили сделать открытие группы. Во-первых, помочь дать места дополнительные дошкольные. Во-вторых, с прицелом, что эти дети будут оставаться у нас, по преемственности пойдут в первый класс. Я останусь на школе до 9 класса. В 110-й все продумали до мелочей. Детей поселят в пристрой, а потому бурная школьная жизнь не будет мешать даже в сон час. Звукоизоляция достигнута между основной, основной школой и дошкольными группами благодаря вот этому табору, образовавшись между двумя дверьми. Из городского бюджета на ремонт потрачено 3 миллиона рублей. Дошкольное отделение рассчитано на 40 воспитанников. Будущие постояльцы сейчас проходят медкомиссию. Качество детского садика очень хорошее он совмещен со школой, но в отдельном пристрое, есть детская площадка. Качество ремонта очень, очень высокого качества, я бы сказал. Запуском вот этого детского садика мы снимаем дефицит для детей от трех лет и старше. Полностью закрываем. В ближайшее время планируется отремонтировать спортзал и фасад здания, а весной в школьном дворе появится детская площадка.